Тебя, Кристина. Слушай, Сережа, мне перед тобой так неудобно. На первом свидании мы летали на вертолете над ночной Москвой. Ты мне подарил 1001 розу, а после я пошла к себе домой. Да, ты пошла к себе домой. На втором свидании мы полетели в Дубай, ходили на шопинг, загорали на пляже, поужинали на последнем этаже Бурдж-Халифы, а позже я пошла к себе в номер. Да, у тебя был отдельный номер. Третье свидание было самым дорогим. Мы были в Сочи. О,